методы визуализации, работа с образами. Внимательно посмотрите на лимон, на его поверхность, шероховатость. И вот была такая история, духовой оркестр в парке играл, и мама с сыном наблюдали, слушали музыку, как играет, а у мамы в сетке был лимон. И вот мальчик достает вот этот лимон, и вот так вот берет его, надкусывает, и духовой оркестр не смог играть. Закрой глаза, почувствуй вкус лимона. Перед тобой ярко и четко стоит желтый цвет. А возможно, это солнце, а может быть, это луна, а может быть, это рассвет, а может быть, закат, а может быть, зенит. И это куда-то начинает опускаться, а может быть, приподниматься. И, возможно, мы сидим возле камина. Как хорошо в осеннее время, когда на улице слякоть, холодно, разжечь дома камин, а в дальнейшем, может быть, представить, почувствовать тепло домашнего очага и согреться. Наш с вами урок будет посвящен практикам концентрированной релаксации. Попробуем сконцентрировать наше с вами внимание, наше с вами сознание, поместить его в пламя огня. Методы визуализации, работа с образами, цветовые ощущения. Возможно, это красный цвет, а может быть оранжевый, входящий в желтый, зеленый, голубой, синий и фиолетовый. Это как огненная радуга. Все внимание направляем на пламя. Красно-оранжевый, желтый шар. Мы чувствуем тепло от камина. И так приятно, хорошо в холодное время. Тепло домашнего очага, мурлыкающий кот. Я спокоен, я расслаблен, и я сконцентрировал свой фокус внимания на пламя огня. И ты чувствуешь тепло в ногах, ты чувствуешь тепло в руках, солнечное сплетение излучает тепло, и я спокоен, я расслаблен и отдыхаю. Состояние расслабления и глубокой мышечной релаксации. И почувствуй еще раз вкус лимона. Представь, как отрезают дольку лимона острым ножом, и ты с утра натощак пьешь горячую воду с лимоном. И включаются процессы очищения, процессы набора энергии. И, возможно, ты куда-то переносишься в бананово-лимонный куда-то Сингапур. Урок практической медитации, методов аутогенной тренировки, самогипноза, практики концентрации. И через какое-то время, когда ты обратно почувствуешь вкус лимона, ты обратно будешь возвращаться в это состояние. Состояние здесь и сейчас. Запах лимона на 25% улучшает твою память. И я считаю до 3, и ты открываешь глаза. 1, 2, 3. Открываешь глаза, скажи, удалось ли увидеть лимон, представить, почувствовать вкус его? Да?